А у вас бывало, что вы задерживали чихание, а вам говорили, что так нельзя, ну и так далее? А иногда даже болела голова. Ну, если честно, у меня такого не бывало. Но я знаю людей, у кого так бывает. Ну, короче, всем какой из Кио, и сегодня вы узнаете, опасно ли задержать чихание. Поехали! Ну, а чтобы было немножко поинтереснее, я решил поставить сюда и геймплей. Наверное, вам понравится. Короче, старая уэльская легенда гласит, что если человек попытается задержать свой чих, то его голова взорвется. Это неправда, но задержка этого процесса может причинить вам определенный вред. Чихание – сложный процесс, застрагивающий много областей мозга. Это рефлекс, вызванный сенсорным раздражением мембран в носу, вызывающий согласованный сильный выброс воздуха через рот и нос. Книга рекордов Гиннесса упоминает школьницу из Англии, которая чихала на протяжении 978 дней. Но нужно отметить то, что она иногда задерживала свое чихание, но все с ней в порядке. Воздух, который выбрасывается в процессе чихания, имеет скорость до 150 км в час и содержит от 2 до 5000 микрокапель, содержащих бактерии. Задержка чихания может вызвать подтверждение носовой полости, кровотечение, головокружение и другие неприятности. От этого можно сделать вывод, что задержка чихания может принести вред вашему здоровью, даже если у той англичанки ничего не случилось. Ну, это, наверное, везение, но все равно одну из этих задержек может принести вам вред. Желаю вам всем здоровья, всем удачи и всем до скорого.